Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале Вкусная еда с Хадиджей. Сегодня вашему вниманию хочу предложить рецепт очень вкусной, ароматной, сдобной карабахской готы. Всем настоятельно рекомендую ее приготовить. Вы будете просто ею очарованы. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне! 200 мл теплого молока. Первоначально приготовим тесто. В отдельный сахар добавляю целый пакетик. Сюда же добавляю 80 грамм сахара. Одну чайную ложку дрожжей. У меня здесь 6 грамм сухих. Если прессованных, то в 3 раза больше. А также одно яйцо и желток и белок вместе. Все смешиваю. Добавляю 50 миллилитров растительного масла. У меня кукурузное. Все хорошо смешиваем. Сейчас сюда добавляем щепотку соли и добавляем 400 грамм пшеничной муки высшего сорта. Обязательно заранее просеиваю. Всю сразу не добавляю. Добавляю с осторожностью, так чтобы не забить тесто мукой. И все хорошо смешиваю. Я для этого специально взяла лопатку твердую, можно деревянной ложкой. У меня все продукты комнатной температуры. Еще, пожалуй, немного насыплю. Точное количество ингредиентов под видео в описании обязательно укажу. И сейчас на поверхность рабочую будем вымешивать тесто минут 7-10. Отпыляем муку на стол и выкладываем тесто. У нас должно получиться очень нежное и мягкое тесто. Посмотрите, тесто какое, оно липнет к рукам. Я его хорошо вымесила. Немного на руки масла, любого растительного масла, не оливковое. И сейчас мы его собираем. Так, шпатель нам поможет. Немножко масла и собираем. Посмотрите, какое тесто должно получиться. Очень нежное. Не советую муку больше добавлять. Вот 400 грамм вполне достаточно. И сейчас ставим тесто на расстойку. Немного на дно растительного масла. Обмакиваем лицевую часть теста. Переворачиваем, подкатываем шар готово. Накрываем крышечкой, либо клееночкой, так, чтобы не заветривалось тесто и поднималось. И при комнатной температуре, чтобы не жарко было. На один час. А сейчас готовим начинку. Она называется хориз. И вот посмотрите, масло у меня комнатной температуры. Очень мягкое, нежное, как крем. Масло беру 82,5% жирности. И сейчас нам нужно 80 грамм. Либо вы можете масло растопить, но так, чтобы молочко сохранялось. Долго кипятить не нужно. Именно вот в таком состоянии масло даст вам очень нежную начинку, рассыпчатую. 130 грамм муки пшеничной, высшего сорта. Заранее всегда просеиваю. Сюда же добавляю 160 грамм сахара. Между собой вот так все смешиваем. Добавляю ванильный сахар, весь пакетик. И все хорошо смешиваем. Все готово. И сюда же отправляем масло. И все нужно в мелкую крупку перетереть. Выглядеть будет как халва. Очень красиво. Ну и теперь уже можно руками. Все перетираем. Мука может отличаться. Если вы будете видеть, что у вас большие комочки сливочного масла не задействованы, то немножко муки можно добавить, но не перебарщивайте, иначе мука будет чувствоваться грамм 20 муки еще добавляю. Точное количество ингредиентов я под видео в описании укажу. Сахар не советую уменьшать. У нас в тесте не так много сахара. Начинка должна быть сладкой. Тогда гота безумно вкусная и очень сбалансированный вкус. Ну вот у нас готово все. Посмотрите, оно собирается в комочке, если вы сжимаете. Пальчиком надавливаете рассыпается, как халва. Очень красивая у нас получилась начинка. Все, она будет ждать своего звездного часа. Отлично. Тесто готово. Посмотрите, какое оно красивое. Обминаем его и на поверхность рабочую. Делим пополам. У нас будет две готы и формируем шарики. Итак, готово. Два одинаковых шарика. И сейчас сразу раскатываем лицевой частью вниз. Раскатываем где-то диаметром пласт 24-25 сантиметров. Визуально делю начинку на две части и вот так распределяем. Собираем в узелочек. Скрепляем сверху, так чтобы внутри не оставалось воздуха чтобы начинка не попадала на края. В противном случае будет очень сложно защипнуть. Вот так поджимаем, чтобы воздух вышел. Муку не применяем, чтобы удобно было защипывать. Тесто немножко липнет слегка. Вот так. И со вторым поступаем точно так же. И собираем вторую готовую. После того, как вы уже скрепите ее, немножко можно подпылить и уже раскатываем. Духовку сразу включаем на 180 градусов. Чуть-чуть подпыляем мукой, швом выкладываем вниз, сверху тоже подпыляем, чтобы не прилипало и не рвало тесто. И вот так аккуратно раскатываем. И в центре, и на краях. Нужно делать очень деликатно, чтобы не порвать сразу переложила на противень, на пергамент. Сейчас вот так немножко поджимаем, чтобы равномерно начинка распределилась. И она визуально красиво смотрелась гота. Видите, какое тоненькое тесто. Так и должно быть. Все равномерно распределено. Буквально 10 минут дам еще под пленочкой отдохнуть. И сейчас занимаемся вторым. Проделываем то же самое перекладываем на противень и распределяем так же как и первый желток одна чайная ложка молока смешиваем смазываем готов если вы будете смазывать только желтком, она будет очень темная, с молоком очень хорошо. Если просто яйцо, то она будет посветлее характерные рисунки для готы. Хотя на дрожжевом тесте рисунка как такового не будет, но все-таки мы этот характерный рисунок национальной кухни обязательно сделаем. У меня, кстати, на канале есть карабахская гота которую пробовала Наталья Варлей в фильме "Кавказская пленница". Обязательно оставлю ссылочку под видео в описании. Посмотрите, пожалуйста. Отправляем в духовку, включаем вверх вниз При 180 градусах выпекать будем 25-30 минут. Смотрите по особенностям вашей духовки. Начнет золотиться и практически уже готово. Отправляем в духовку. То же самое делаем и со второй готовой. второй отправляем в духовку. Посмотрите, какая у нас тут красота. Дадим буквально минут 20 остыть и будем пробовать. Посмотрите, какой он мягкий. Как он вкусно пахнет. Я вам просто не могу передать. Итак, дорогие друзья, гота получилась очень сдобная, очень вкусная и ароматная. Всем настоятельно рекомендую ее приготовить. Уж больно она очень вкусная, именно с холодным молоком. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Нажимайте на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале. Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока.